А это эксклюзивная чугунная печь, чуть позже скажу почему, от французского производства Invicta. Это Брэдфорд. Выпускается в 3 возможных цветах. Здесь она в обычном черном чугунном стандартном цвете. Есть модель в эмали, бывает красного цвета эмаль и бежевая, да. Значит, в чем же особенность, да, помимо того, что она имеет большой вес чугуна, двойные стенки, особенность в том, что это печь конвекционного типа. По большому счету, это чугунная каминная топка, которая обшита в чугунную облицовку или в чугунный корпус. В этом есть ее изюминка. Спустя время, как она нагреется, прогретый воздух будет обдуваться через эти конвекционные решетки и давать колоссальный объем тепла, помимо линейного излучения, еще и конвекционным способом. Также имеется сменный патрубок, можно переставить назад и сверху. Ну и все, собственно.